Вагітність і кішка для багатьох ці поняття несумісні. Тож чимало жінок під час вагітності намагаються кудись прилаштувати своїх улюблених тварин. А все тому, що кішок вважають головними носіями такої страшної інфекції, як токсоплазмоз. А що ж це за мікроб такий І як з ним боротися? Дивимося далі. А потім розмова в студії з лікарем. Токсоплазмоз – захворювання, про яке в першу чергу чують жінки при надії, оскільки в переліку обов'язкових аналізів під час вагітності є аналіз на токсоплазму. Річ у тім, що від інфікованої мами хвороба передається дитині, а це своєю чергою може призвести до проблем із зором, втрати слуху і затримку розумового розвитку плода. Токсоплазмоз надзвичайно поширене паразитарне захворювання, яке передається людині від домашніх свійських та диких тварин. Інфікована людина роками може не підозрювати, що в її організмі живе пар. Про таке захворювання Тетяна почула років 15 тому, коли чекала на появу донечки. І єдине про що знала майбутня мама, аби не зашкодити вагітності, потрібно остерігатися котів. Це був один із комплексних аналізів, які треба було проходити. Але це була ще, скажімо так більша рідкість, ніж тенденція. Тому від кота ми буквально прятались, щоб не контактувати з котом. Тетяні навіть довелося переїжджати. Всі рішили, що от, поки я така вся біль. именно живью со своими родителями, спокойно, без каких-либо котов. Заболевания женщин удалось уникнуть. И больше того, несколько лет тому кишка появилась и в Татьяныному доме. Это был, был уличный котенок. Вот э, полностью мы проверили, сделали все прививки, вот все, что было положено там по инструкции пользования котом. Теперь ни за свое здоровье, ни за здоровье своей донечки Тетяна не волнуется. То с чем самая Небезпечний токсоплазмоз, де і як ним можна заразитися, та чим токсоплазмоз загрожує жіночому та чоловічому здоров'ю. И Дмитро Дудар, лекар инфекционист первой категории, в студии неданку с 1, 1. Вам доброе утро. Доброе утро. Дмитрий, первый вопрос. Так что действительно кошки не являются причиной токсоплазмоза, и не обязательно от них избавляться во время беременности? Совсем не обязательно. Дело в том, что э, роль кошек несколько преувеличена в передаче токсоплазмоза. Да, кошки являются окончательным хозяин, хозяином этого паразита, но если ваш домашний любимец э, сидит дома, угу. питается исключительно. Э, сухими кормами или консервами, или не выходит на улицу и не охотится, не ведет свободный образ жизни, mm -hmm. то ваша кошка абсолютно безопасна. Тогда так... где и как да? Да. можно заразиться? Шансов, скажем так, заболеть таксоплазмозом э, множество, э, поскольку все-таки больше удельный вес играет э, э, немножко другой механизм передачи, когда человек заражается... Э, токсоплазмозом, поедая мясо животных, которые также могут болеть токсоплазмозом. Это и крупный рогатый скот, это и свинина, и вообще в природе около 300 видов животных, которые могут переносить и болеть токсоплазмозом. Это когда недостаточная термо... Так, при, да? при недостаточной термической обработке очень часто заражаются женщины, которые пробуют, например, на вкус на соль сырой мясной фарш. Mm -hmm. И, в общем-то, по статистическим данным, где-то около 20%, 25% того же поголовья крупного рогатого скота могут быть заражены токсоплазмозом. А скажите, мясо как-то внешне отличается? Абсолютно от не старого? отличается. То есть единственный э путь, как предотвратить заражение, это достаточная термическая обработка мяса. А насколько я знаю, токсоплазмоз может быть еще и врожденным, да? А, да. Но если говорить вообще о заболевании токсоплазмозом у человека, то в большинстве, в подавляющем большинстве случаев, в 90-то процентов, заболевание протекает бессимптомно абсолютно и даже не требует никакого лечения. Наибольшую опасность представляет токсоплазмоз для беременных женщин, если, при условии, что она не инфицирована ранее этим возбудителем, если в крови у нее нет антител к этому возбудителю. В этом случае развивается так называемый врожденный токсоплазмоз, который имеет тяжелое течение и может привести как к выкидышу, как и к мертворождению, как и рождению с ребенка с тяжелой врожденной патологией. Но его сразу можно на ранних стадиях обнаружить? Да? При... Каждая женщина должна обследоваться на токсоплазмоз на этапе планирования семьи до беременности и также повторять эти анализы, если она не инфицирована токсоплазмой на протяжении всей беременности. И при своевременном выявлении, при назначении адекватного лечения, даже во время беременности, можно всех этих проблем избежать. Доктор, но все-таки чем опасно это заболевание для взрослых, для детей и каковы последствия вообще по жизни? Если говорить о последствиях, то, как правило, я уже говорил, в 90-95% случаев заболевание протекает бессимптомно при условии нормальной иммунной системы. То есть заболевание практически не оставляет после себя никаких следов. Человек просто инфицирован, просто носит в себе антитела против токсоплазмы. При наличии проблем с иммунной системой, эта инфекция относится к так называемым индикаторным инфекциям, возможно тяжелое течение этого заболевания с развитием генеризованной форме, даже летальными исходами. Так можно угу. вылечиться от этого токсоплазмоза? А... Ну, дело в том, что где-то около 30% населения инфицировано этим возбудителем. Но э, это не означает, что их нужно лечить. Э, просто организм встретился с этим возбудителем, выработался иммунитет, и лечения никакого не требуется. Угу. А для мужчин чем опасен токсоплазмоз? В принципе, тем же. То же самое? Да, да, то же самое, то есть никаких, в принципе, особых половых различий в течение токсоплазмоза нет. Ну что ж, надеемся, что вы вооружены определенной информацией. На эту тему мы разговаривали с Дмитрием Дударом, это ликар-инфункционист первой категории. Мы вам дякуем. Дякую. А наша фифтровая.